Вперед, малыш, вперед! Друзья, всем привет! Мы находимся в глубине леса вот такого. Зашли с Максом. Макс меня он фоткает. Там и малыш с нами. Малыш, иди скорее ко мне, поздоровайся. Забрели в такую даль. Хотели на лыжах. Но на лыжах здесь, ребят, пройти просто тяжело по такому лесу. Но я вам скажу, в лесу снега не так много, как вот на полях там. Вернее, его много. Но местами так идешь, вот наступаешь, и как бы тебя держит. И не сильно проваливайся. В принципе, идти можно, ходить по лесу. Так что собираемся маленько зайти подальше, в самую глубь леса. Хотя тут в самую не зайдешь, тут везде глубь леса. Вокруг нас везде просто могучий лес. Да, малыш? Малышок, а? Как дела у тебя? А то, говорите, малыша не показываю. Вот он, друг наш, вот он. Каждый день по 2, по 3 раза гуляет и подолгу. Если короткие прогулки, то 2 раза. Ой, вернее, 3 раза. Если длинные, такие как в лес, то вот, и то сегодня 3-й раз идет гулять. Сейчас уже время 4 часа вечера, ребят. Так что через 1:20 уже будет темнеть. Так что нам надо успеть сделать какой-то ночлег. Как-то так, ребят. Пойдемте уже туда вперед. В эту красоту лесную. А, посмотрите, малыш ходит прямо и не проваливается. Деревья здесь, конечно, могучие. Я первый раз здесь, в этом месте, никогда здесь не был. Даже летом здесь не бывал. Как-то здесь заросли сильные. Сюда обычно не заходим. Да, Макс? Фу, говорят. Ну, на лыжах здесь, конечно, можно местами проехать. Вот так на лыжах бы можно. Ну, допустим, захочешь вот сюда проехать, уже не проедешь. А так, да, местами как-то змейкой проберешься. Я провалился. Вот это сосны здесь, Макс, смотри, какие здоровые. Кстати, мы здесь видели с Максом белок как-то. Проезжаем недалеко отсюда, там дорога, летом, правда. И перебегает дорогу белка. И несколько раз в одном и том же месте. Че, Макс, пойдем где-нибудь туда, вглубь? Думаю, с Максом ночлег сделать вот здесь. Здесь так сосны стоят плотненько. Нам надо сделать небольшую крышу и из лапника сделать лежанку. Ну и крышу тоже из лапника. Какая как бы стена была. Когда костер распаливаешь, сзади идет стена, сверху крыша, и вот это вот обогревает. Думаю, вот здесь. Здесь такое место тоже интересное, межа такая. Посмотри туда, как идет. О, там вообще заросли. А ты что на меня полез, скажи мне, а? Ты что на меня полез? И сухие палки здесь есть, вернее, деревья есть, которым мы распалим костер. Да, малышок, распалим? Давайте заниматься. Красивый это. Снег упал с дерева. А вон там как нагнуть. Тут вообще классно везде. Надо, вернее, уже ночлег делать. А нам хочется еще посмотреть, такой красоты. То птичка пролетела, то дятел сидит. Трамбуй, малыш, трамбуй. Нам здесь надо делать ночлег. Будем спать сегодня здесь. Маленько тут убираем. Следов, конечно, здесь, ребят. Зайчих, он вижу, полно. Вон малыш по этим зайчим следам ходит. Птички поют. Там следы. Фу, хорошо здесь, ребят. Такая тишина. Здесь хорошо. Много таких сухих палок. Много лапника валяется. Посмотрите, видите? Многие елки, они уже валяются. Но мы найдем, я думаю, елку, которая... Вот видите, вот елка упала. И вот на ней лапник. Смело можно будет его обрубать. Да, малыш? Валяется. Довольный. Унюхал, наверное, как всегда, унюхает какой-нибудь запах. Лисички там или кого там унюхал. Белочку. О, не, ребят, это так классно вообще. Смотрите, какая красота. Такая красота. Сухое дерево такое, с Максом толкнули, оно упало. Вот как раз будет нормально. Оно сухое, распилим. И на дрова нам хватит, и на лежанку. Малыш, убирай нос, пила острая, разрежешь махом. Убирай нос. Отвлеки его, Макс, чем-нибудь все ушел. Нам надо напилить на кровать кусочку. Сделаем сейчас как бы кровать из этих бревен, а уже ближе к концу пойдет на костер. Тут сухих много, вон стоит сухая, вон, и тут полно. Это мы еще не смотрели. Дай сунуться, там еще, наверное, больше. И маленький он есть. И вот сухая стоит, ну это большая. Как раз ее устелим. И костер хочу такой специальный костер сделать, чтобы он прогревал полностью и можно было спать спокойно. Они сухие.
хороший. Как раз для лежанки. Опа! А, поближе вот сюда. Вот тебе одно есть. Вот. Я думаю, Макс, штуки 3 таких толстых и будет нормально. Давай еще. Тычки нам не нужны. Вот. Сверху лапничкой будет мягенько. Малыш, ребят, кого-то учуял. А я, кстати, там слышал пару раз, что-то трещало. Думаю, наверное, снег падает с деревьев. А вот смотрите, и убегает. А убегает подальше от нас. И что-то унюхал, смотри, прямо нюхает, заметь? Кто-то ведь там есть, по-любому зверуга ходил. Малыш, ищи, кто там, пошли, пошли, ищи. Кто там, давай, ищи, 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 вперед, вперед. Не хочет, а боится, гад. Вперед, вперед, вперед. Сказать, давай, ищи. Может, зайчик. Это малышка надо ставить вот сюда. Вот сюда. Вот так. Это сюда направить. Представляешь? Та-та-ти-ра-ра-ра-ра. Макс, еще надо палочку длинненькую. Я дал лучше 2. Наше укрытие потихоньку строится. Хорошо, лапника здесь много. Так что с этим удобно. Сейчас сделаем хороший навес из лапника. И лапника постелим, чтобы на нем лежать. Будет вообще шикарно. А здесь будет костер во все тело. И можно спать, ребят. Только ворочайся, как пирожок. Гнездышко наше уютное построено. Надо будет сейчас еще костерчик распалить. Такой из бревен, из таких вот мощных. Чтобы он долго горел и долго согревал. Чтобы не скакивать постоянно, не подбрасывать костер. А чтобы он нормально горел, не спеша, и грел. Это будет нормально. Ребята, а здесь очень даже неплохо в этом гнездышке. Вот это настил вообще. Елка, если есть в лесу и вам надо выжить, это вообще просто шикарно. Лег мягко. Малыш, фу, не трогай, это надо. Это надо, нельзя, фу. Не, ребят, шикарно здесь вообще. Ой, одному, конечно, здесь шикарно. Вдвоем, я не знаю. Я передохну маленько пока. Уже подустал. Надо чайку, наверное, попить. Ты как, Макс, чайку попить не против? Давай. Я вот сейчас весь сырой, насквозь. Все сырое. Огниво даже, ребят, если промокнет, с ней ничего не случится. А спички промокли, все, считай, их выкини. Так что огниво берите с собой обязательно. Это знаете как что? Это как ампулу раньше вшивали вот сюда. Если тебе надо, там попадаешь в плен, раскусил ее, цианистого калия, и умер. Вот так же у вас должна быть вшита здесь и огниво. Да, малыш? Правильно я говорю? Я говорю правильно. Иди ко мне, иди ко мне. Залазь. Залазь, здесь уютно, не хочет. Ладно, ребят, занимаемся костром. Занимаемся костром, малыш. Занимаемся, морда ты моя. Березка сама разделась для нас. Кора, посмотрите. Да, малыш. Нет, тебе это не надо. Это надо мне. И тер бобер. Она березка уже сухая. Палка. Вот это, фу. Сам свой отрывай, хитрый. Меня забирать. Хорошо, у меня ножик вот здесь встроено, видите, идет так вот огниво. Что удобно. Ножик, а в нем огниво. И вот оно нужно обязательно. По пути, пока мы шли, я нашел березу. Пару берез было. Сухая была.
И вот я там коры нарезал. Теперь главное нам зажечь кору. Потому что не все хорошо горит. Кора вот хорошо горит. Ну, может какой-то еще, знаете, порох. Какой-нибудь там, я не знаю, пух. Ведь кора-то не сразу загорается. О, загорелась и потухла. Загорелась и потухла. Гори, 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 гори. Гори, гори. Горит, ребят, горит еле-еле. Все, кора начала гореть. Огниво сразу убираем. Ножик сразу убираем. И потихоньку начинаем подкладывать сначала коры. Видите, огниво, оно хорошо. С ним ничего не случится. Разгорается. Теперь надо это бревно положить сверху. Опа. Вот так. Главное, чтобы кислород был. Немножко вот здесь надо не докладывать. Какую-то подставочку ставить. У меня вот такой кусочек остался от дерева, чтобы был маленький кислород под бревном. И пока маленький, сейчас он возьмется и будет гореть. Костер у нас взялся, но дровишек надо все равно подготовить. У нас еще макушка осталась такая хорошая. Мы сейчас ее распилим и приготовим здесь, чтобы она была. И, как говорится, ее подбрасывать. Не то, что прямо ее. Получается, только ночью одно бревно вот так подбросил, и оно опять горит, и опять греет. Пока пойдем его пилить, готовить дровишек. Ну все, тут горит, все нормально. Бревнышко положим вот так. Опа. Так. И вот это вот так положим сверху. Вот так вот. Кислород главное не перекрывать, чуть-чуть надо оставить. Пойдем, Макс, чайку попьем. Опа. Малыш, садись рядом. Держи. О, ребят, благодать. С костром это милое дело. Нам хватит этих дров. А снизу, которые дровины, на них весь костер горит. На больших, на самых. Их можно будет в конце, если что-то перевернуть, подкрутить. И все. Сейчас, малыш, будем готовить маленькой вкусняшки. Малыш тоже чай хочет. Чай хочет. Охраняет, ребят, охраняет. Зарабатывает. Зарабатывает сосиску, да, малыш? Зарабатывай. У нас, ребят, вот такой вот перекус. Сейчас сделаем малышу, мне и Максу. Что, мы надо приготовить сначала. Охранник, а это сразу охранник. Как увидел, что еда, и он давай лаять. Давай типа охраняет нас. Там полаял, тут полаял, да, малыш? Все нормально, сейчас вот здесь пожарим. В углях, в жару он там. Ждешь, малыш, сосисочки, ждешь. Вкусняшка. Жди, молодец. Вот так вот надо, а то лезешь быстрее везде. Будет готово, тебе дадут, не переживай. Тебя не обделят. Тебя когда-нибудь обделяли? Никогда, правильно? Правильно. Так что все будет, жди. Вкусная сосисочка. Мягкая. Ой, какая золотистая. Ты дождался, держи. Тихонько, молодец. Научился тихонечко брать. Кушай. Кушай, кушай. Вкуснятька. На костре изготовленная. На, хлебушку держи. Ты подальше. Да, классно, все. Ну как в доме. Ребят, балдеж вообще. Классный костер, да? Вот так он греет вообще. Вот этот костер я понимаю. Здоровый такой. Ага. Еще. 4 часа распалил я этот костер. Посмотрим, сколько его хватит. И уже будем ориентироваться. Вот так вот ночью, насколько бы его хватило. Допустим, вот такой жар, именно тепла хорошего. Погляди, я пока подбрасывать не буду. А дрова вот еще есть. Пока больше ничего не буду подбрасывать. Пока то, что есть. Будем этим греться. А малыш все попрошайничает, да? Да. Прошайничает. У нас, ребят, уже темнеет потихоньку. Сейчас через часик уже будет ночь полная. Даже, наверное, меньше. Ну, пока еще
Немножко камера держит. Ребята, здесь вообще классно. Хоть сидеть вот так, облокотился сзади, как градки, там деревья сзади, мы так сделали, нормально. Вообще классно сидишь, тепло, так вообще хорошо. Посмотрим по времени, насколько хватит этого костра. Так вот пока нормально, горит не спеша, так хорошо. Все, вот я уже лежу вот так, меня прогревает всю вот эту сторону, прям тепло. Единственное, да, может быть ночью будешь спать вот так. Вот сейчас мне тепло, лицо греет. Малыш охраняет, кстати. Лицо греет, вот прям вот так лежу, тепло. Но сзади, возможно, будет прохладно. Да, малыш? Возможно, будет прохладно. Если только малыша сзади положить, да, малыш? Но в этом случае можно вот так повернуться и спать в другую сторону. Потом, как замерзну вперед, повернулся обратно. Вот так и крутись, как пирожок. Как колобок, туда-сюда. Да, Макс? Иди поваляйся, знаешь, как классно. Опа! И удобно, главное, на этих елочках. Как на диване. Как на диване, ребят. 1,5 часа уже костер горит, смотрите. И продолжает греть. Вот это костер вообще классный. Вот такой вариант мне очень нравится. И что, ребята, я вам скажу, еще будет здесь удобно. Допустим, захотели бы что-то приготовить. Вы взяли вот здесь прям, поставили кастрюльку, как-то там чай накипятить, или чайничек, или кастрюльку. И спокойно можно вот здесь вот готовить. Бревна можно найти побольше, потоньше. Тут уже смотреть, как вам лучше будет удобней. Ох, как жарко, ребят. Я скажу вам, просто жарко. Вот сейчас там даже сидеть не очень хочется. Хотя на улице погода минусовая. Сегодня целый день было минус, благодаря солнцу. Сегодня целый день небо чистое, день солнечный, и благодаря этому было тепло. А так бы сегодня мороз. С утра я вышел, вообще было минус 7 градусов, по-моему. И сейчас опять морозит. Но вот здесь сидеть, я вам скажу, у меня сейчас уже штаны все прогрелось, прям сухое. И я высох весь. Так что костер это спасение, ребят. С собой обязательно огниво в лесу. Где-то там она должна быть у вас. И все, и вы уже не пропадете. Какое-то время. Да, с едой будет тяжело или еще как-то, устанете. Но, по крайней мере, будете в тепле и сможете поспать какое-то время. И я скажу, с таким костром можно спать всю ночь смело. Вот так, допустим, почувствовали уже холодно, потухает, допустим, прогорел. Но это будет не скоро. Подбросили еще пару полен вот таких длинных, сухих. Их здесь столько много, просто очень много. И все, и дальше отдыхаете, спите спокойно. И вот такую лежанку, обязательно лежанку. Обязательно лежанку. Кстати, посмотрите, ребят, как меня малыш слушает. Слушает, как я говорю, все рассказываю. Лежанка нужна обязательно. И именно такая с бревен. Малыш, ты со мной согласен? Ты со мной согласен? А он слушает, Макс мне показывает. Смотри, как он слушает. Обязательно лежанка, ребят. Вот такая из бревен. Потому что, вот и мы на нее сейчас садимся, как на диван. А вот хвойником сверху покрыли. Это вообще великолепно. Вы посмотрите, это просто такая кровать. Красивая кровать. Конечно, от какого дождя она не защитит. Больше на беседку похоже. Да-да, такая беседка. Но от снега небольшого будет падать снег. Даже небольшой, видите, здесь лапник сверху. Будет снег идти, какая-то метелька даже небольшая, вас защитит. Но на крайняк, если уже вдруг метель какая-то или снегопад, просто можно еще нарезать этого лапника, его здесь миллион. Накрыть крышу помощней, настелить сюда помощней и просто в него укрыться и спать. Так что, ребят, вот это вот вещь. Ну и костер шикарный. Начали. Чинга-гупа, чинганга, чинга-гупа, чинганга, чинга-гупа, чинганга. Мы танцуем с малышом, мы танцуем с малышом. А мне, малыш, сидеть? Молодец. Стой, малыш, сидеть. Начали, начали, начали. Мы танцуем ча-ча-ча. Мы танцуем ча-ча-ча. Ча-ча-ча, вальс. Вальс-бастон, вальс-бастон. Та-та-та. Малыш, сидеть. Малыш. Сидеть, малыш. Сидеть, говорю. Малыш. Сидеть. Малыш. Сидеть. Начали. Начали. Мы танцуем вальс-бастон. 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 Та-ра-та-та-та-та-та. Вальтом ложимся спать. Вот так будем сегодня спать. Опа, ночь. Будешь мои ботинки нюхать, а я твои. Называется вальтом, да? Я вот так.
О, Тёма молодец придумал. Они чистые. Вот так будем спать. Опа. Я сначала вот так. Ой. Единственное, подушечки не хватает, но это можно будет придумать. Хвои набрать, постелить под голову. Ноги, я на твои. А тебе вот будет холодно, мне-то тепло сейчас. Мне тоже тепло. Пока тепло, а вот так вот ночь. Меня будет греть, а тебе будет холодно. Нормально. Поэтому, если только я даже не знаю, как на спину повернусь. Или меняться. Вот так, ребята, только спать вдвоем. Сначала один здесь, Я лапниковый. второй замерз. Лапником? Ну, Да. только так. Второй замерз, поменялись местами. Второй здесь лег, а другой тут. А только вот так крутиться, меняться, иначе никак. Либо делать еще один навес такой на ночь. А так, для одного здесь шикарно. Как? Мне вот жарко, ребят, я просто не могу. Я уже отсюда хочу убежать. Подальше стать, потому что жарко невозможно. Не, нормально. Как будто вы спите в деревянном в доме. Знаете, когда раньше были печки, я помню. Когда я еще был маленький, у нас печка была русская. Жара такая, натопит. Жаре еще спать нельзя. Ну, маленькому пофигу было, уснешь. А утром просыпайся, прохладненько так становилось. Печка быстро остывала. Ну, это было у нас в одном доме так было. Вот так жарко, короче. Так. Уже 2 часа 50 минут горит этот костер. Почти 3 часа. Конечно, уже не так греет, как сначала он грел, но все равно, вот здесь сейчас сидим, и все равно греет еще хорошо. Еще можно отдыхать спокойно. Но, конечно, не такая уже жара. Но видите, как прогорел он. Верхние прогорели, а нижние, ну, тут плохо сейчас видно, они почти целые. Они будут еще долго тлеть, еще будут держать тепло. И что хорошо, на них просто стоит сейчас бросить только вот это поленце, еще одно, и сразу же начнет опять гореть все. А можно просто вот эти немножко подправить. Вот таким образом. И сейчас они заново пойдут хорошо гореть. Поэтому тут еще надолго хватит. Что удобно, вот такой костер, вот такое распаливание очень пригодится. Распалили и можете долго не переживать за костер, то, что у вас будет тепло. Встали, подправили и дальше отдыхаете, спите. Почувствовали прохладу, еще кинули и дальше отдыхаете. Кто там, малыш? Кто там? Больше 3 часов уже горит костер и хорошо еще греет. Так, чуть-чуть подправил его и отлично. Так что такой костер вообще великолепно. Тёмак, пора спать ложиться. Давай. Ты к Я огню вот так. или к стенке? Я с малышом. Хитер, бобер. А я вот здесь. Давайте отдыхать. Ой, ой, ой. Не мешай, Макс, ничего Да не не, наоборот. Все, малыш, иди к нам. Мы спать, все, баиньки. Все, спокойной ночи, малыш. Давай спать. Находи себе место, где тебе нравится. Все, не приставай только. У тебя привычка приставать вечно. Где бы я ни спал, ты везде ко мне пристаешь. Все, мы спать. Спокойной ночи. Чего пристаешь? Я скажу, мне тепло, Макс. Мне тоже. Прям правда спать охота.
Вот такой костер вообще шикарный. Смотрите, как все прогорело здесь. Видно вам? И он продолжает еще хорошо греть. На улице уже ночь полная, все, ничего не видно. Этот костер вообще классный. Пока мы спать здесь не будем, но от вас всего пару миллионов лайков, как обычно. И мы с Максимом приходим здесь ночевать. Да, Макс? Ну да. И спим, как вы и собирались. В принципе, я вам скажу, нормально. Вот так переночевать в легкую. И костер, смотрите, сколько уже часов горит, все продолжает гореть. Да, малыш? Как себя чувствуешь? Нормально? Малышу темно, он уже даже охранять особо нас не хочет. Уляжется на нас и лежит себе спокойно. Хотя там что-то похрустывает, то там хрустанет, то там что-то упадет. То ли снег с деревьев падает, то ли еще какие-то ветки. Я скажу вам так, хорошо. Ладно, друзья, будем тушить костер и потихоньку поедем. Если вам понравилось, ставьте лайки, подписывайтесь на канал и увидите следующее видео. Да, обязательно. И как мы здесь ночуем. Да, малыш? Пойдем уже ночевать. Только побольше провизии наберем. И все, а больше нам, в принципе, ничего не надо. Костер нас согреет. Все, ребят, всем пока, увидимся. Где вы тут мои ночники? О, малыш, скажи, всем пока, пока-пока. Пока. Снегом, Мак, закидывай снегом, он сейчас махом загорит, затухнет. Выходим обратно по нашим следам, а иначе здесь не выйдешь, заблудишься. И малыш молодец, нас выводит. Малыш, ты далеко не беги, мы тебя не видим. Он молодец, он бежит туда, куда надо. Фонарик я не взял сегодня, представляете, ребят? Иду телефоном освещаю. Уронил еще. Посмотрите, какой здесь лес. Вот так вот пойдешь, как мы сейчас в темноте, и заблудишься. Тут просто деревья, видите, какие? Вот они. Вот это дерево, оно 4 меня, наверное, в обхвате. Огромное. А мы здесь наследили уже столько следов, что я не понимаю, куда идти. Но, малыш, а может не только мы тут наследили. Там здесь что-то трещало, может тут и лоси какие бегали. Ну да, похоже, кстати, на лосины вот копыты. Вот они, копыты. Потому что трещало очень сильно. Блин, малыш, отвалился. Помогай мне. Помогай мне. Второй дубль. Путин позвонил, надо отъехать. На совещание. Да. Полежи мне палец, то он порезал, посмотри, как малыш. Давай, ты же умеешь зализывать? Как говорят, собаки зализывают? А я ему тут косточек дал, с собой брал. Ему не до моего пальца. Да, во, полежи маленько. Ага, залезал, смотрите, ребят, кровь перестала. Вот так вот, слюна, говорит, помогает. Помогает, друг.